Довольно-таки здравствуйте. Извините за шляпу. Есть такая клавиатурка Кирочка 8 Pro. И, в принципе, она неплохая, и все в ней хорошо. Кроме одного момента. Давайте покажу. Ну, вот она, собственно, явилась. Не запылилась. Хотя нет, тут как будто запылилась чуть. Но не суть. В общем, довольно приятная. Есть подсветочка. Вот. Но если выключить свет, а мы его выключим прямо сейчас, ну-ка. Ой, а что это? Кнопок не видно, представляете? Не знаю, это странно. Зачем подсветка тогда? Короче, я не намерен это терпеть, и для этого я кое-что прикупил. Касательно слепой печати. Понятно, что этот скилл у всех есть и все такое. Но как будто бы удобнее, когда все-таки кнопки подсвечиваются. Например, если ты прямо отошел от компа и вернулся, то тебе нужно, в моменте откалиброваться как будто. И когда оно все подсвечено, хорошо. Я так считаю. Та-дам! Самые дешевые кейкапы. Не знаю, сколько они сейчас стоят. Сейчас на экране появится. Тут, наверное. Это здесь. Это для полноценной клавиатуры. То есть с нумами. Мне это не нужно, но, опять же, учитывая, что они очень дешевые, неважно. Давайте откроем, посмотрим. Так, и значит, такой вот пакетик. И вот кнопочки. Получается, они... Ну что ж, кнопки все на месте. Также есть щипец. Щипчик, не знаю, как называется. Для снятия клавиш с клавиатуры. Правда, он конченый, я не рекомендую его использовать. Сейчас я его открою, покажу вам. Ребята, сейчас опасно. Хорошо. Так, касательно этого щипца, смотрите, вот он такой вот. В принципе, он... проходит. Но проблема в том, что он портит кейкапы из-за своего строения. Лучше использовать другой. Сейчас. Вот такого типа. То есть он более безопасный, он не будет сдирать краску по бокам. Касательно кнопок, что сказать? Довольно дешевый пластик, как я уже и говорил. Точно довольно быстро рассыпется. Почему рассыпется? Потому что, когда вы нажимаете на кнопку, зачастую нажатие идет не на центр кнопки, а куда-то в бок, в угол какой-то. Из-за этого вот это крепление, оно расшатывается и трескается, по сути. Но учитывая цену, сколько они стоят, это не важно. То есть, как только какой-то из них сломается, просто новый набор покупаешь и все. Основное, почему их стоит взять, потому что они просвечиваются. То есть, вот эти буквы, сквозь них будет проходить свет от подсветки. Я надеюсь. Давайте посмотрим, так ли это.
Ладно, эти кнопки, F-ки, пробелы и прочее, я решил оставить, чтобы что-то было от клавиатуры родное, так сказать. Но остальные будем менять. Также я решил использовать вот такие анальные кольца, колечки. По-моему, так они называются. Для чего они нужны? Чтобы кнопка Keycap не бился об switch при нажатии. То есть это будет некой буферной зоной такой. И разница очень ощутимая. Сейчас посмотрите. Блин, что удобно, что на коробке есть уже эти клавиши. То есть бывает такое, что ты снял кнопки, и обратно, чтобы их поставить, ну, основные ты помнишь, какие-то нет. И тебе нужно гуглить фото клавиатуры, например, чтобы расставить их. А тут как будто бы прикол. Ладно. Занятие это довольно медитативное. Многое можно осмыслить за все это время. Тоже удобный момент, что в принципе вот эти вот клавиши, которые как будто бы не нужны сейчас, но может они когда-то пригодятся, их можно поставить сюда, чтобы они где-то не валялись. И накрыть. И куда-то спрятать. По-моему, достаточно нарядное стало. Но появился ли какой-то результат? Разница-то есть какая-то от того, что было? Вдруг они не будут светиться? Так. В полном мраке, практически. Подключил клавиатуру. Надо всего лишь включить компьютер. Момент истины. Та-да! Блин, ну... Имеет место быть. По-моему, здорово. Совсем другое дело. Ладно, давайте пока.